Що не день, то привід для свята. Не встигли українці Паски доїсти як час їхати на шашлики. Великодні травневі вихідні цьогоріч розтягнулися майже на півмісяця, і на роботу тепер буквально ходять як на свято. Втім, експерти застерігають, відпочинок такій кількості може бути шкідливим і фінансово, і морально. Про святкове передозування дивіться просто зараз. Три великодніх, П'ять першотравневих. І щонайменше три. Переможних додайте сюди ще чесно заслужені суботу та неділю, і у сумі вийде щонайменше з півмісяці червоних вихідних в календарі. Гуляти довго воно може й приємно. Та не зовсім зрозуміло, як на ці довгі свята встигати ще й заробляти. Про заробіток каже бізнесмен Роман, ще тижні зо два він може й не мріяти. Бо які там контракти, коли всі на шашликах дуже бісить, особливо цим страждають деякі приватні структури, які влаштовують там вихідних тиждень, півтора. І коли треба до них звертатися, то це ускладнює роботу. Додаткові свята для Романа відчутний мінус в прибутках, та й не втямки бізнесмену, як ті гроші заробляти, коли нема коли й попрацювати. Більше заробляти, більше працювати, якось так. С з меня мене что що щоб щось мати, треба над цим наполегливо працювати. Від душі святкує, хто відповідно й на совість працює, впевнена банкір Олена. Ми так працюємо багато, що так добре відпочивати багато. Це заслужено, це класно, багато відпочивати. Бити байдики дівчина ладна хоч по чотири дні на тиждень. Бо часу за відвідинами родичів та друзів завжди не вистачає на себе. Хотілося уділити своїм ногтям, лицю, ногам більше времени, ніж з 7 до 9. Вечір. Черам воскресенья, втім, надмірний відпочинок кажуть психологи небезпечний, бо може перерости у справжнісіньку залежність від ледачості Є таке поняття сіберіцтва, синдром обломова, коли там нічого робити не хочеться і так далі. І людина від цього теж очень сильно устає. Самі ж українці від свят теж чи то стомилися, чи то відчутно, збідніли. Свої вихідні вони із легкістю проміняли б на можливість додаткового заробітку. Та й на відпочинок більшості вистачає традиційних двох-трьох днів. Три дні вихідних було б достатньо. Один день ти працюєш вдома, все робиш, один день десь гуляєш, один день відпочиваєш. Два дні вихідних вам вистачає? Вистачає. Що встигаєте зробити? Все, і внучкою погулять, і віддохнути, і вдома прибратися. І кушать переглядати Що співаю. Три дні достатньо для відпочинку. Що встигаєш за два дні зробити? З'їздити в гості, відвідати родичів, відпочити, почитати, подивитися фільми. То рано встає, тому Бог дає. Треба працювати на повну, хоча б ці п'ять днів. Для того, щоб не передозуватися ані працею, ані відпочинком. Психологи радять однаково радіти і будням, і вихідним. Щастя це не робити те, що хочеться, да? а хотіти те, що робиш. От я праздную, я хочу це робити. Я работаю, я хочу це робити. Це і є щастя. З нами цей сюжет дивилася практикуючий психолог Людмила Копишинська. Доброго ранку. Доброго дня. Людмила, скажіть, пожалуйста, как вы думаете, это риторический вопрос, почему мы так любим отдыхать? Или есть на него ответ? но отдых это одна из ценностей вот жизнь здоровье рождение воспитание детей труд и отдых это те ценности которые если есть в нашей жизни то жизнь у нас и ну, как бы складывается есть ощущение что вот полнота такая то есть мы работаем есть. чтобы потом получить ценности чтобы отдохнуть чтобы а, мы работаем да чтобы потом хорошо отдохнуть и мы отдыхаем для того чтобы потом хорошо работать отдых это такое время которое позволяет восстановить физические силы организму и если мы отдыхаем больше чем нужно просто организму вот тогда возникает время которое мы заполняем праздниками причем эти праздники должны быть хорошо организованы потому что если ну скажем группа людей какое-то время избыточно с точки зрения физиологии организма отдыхает то тогда будет искаться повод для того чтобы эту освободившуюся энергию во что-то выплюснуть и мы хорошо знаем чем заканчивается Праздник в селе, да, который начинается очень утром рано, а вечером заканчивается. Ну и не только в селе заканчивается дракой. И поэтому, скажем, давно знают те, кто правит миром, что нужно хлеба и нужно зрелищ. потому что когда человек наблюдает там за рыцарским турниром или смотрит олимпийские игры, вот в этот момент мирным атом становится, да, происходит освобождение Если энергии. Водка. у нас майские праздники впереди, длительные выходные будут как правильно организовать свои дни, чтобы не произошло хлеба и зрелищ в конце, как вы говорите, драка. Как правильно себя организовать, чтобы отдых действительно был отдыхом. Потому что некоторые наши, большая часть, да, они уезжают на дачу и там начинают физически трудиться. Смена деятельности тоже отдых? А, да, как ни странно кому-то покажется, но вот трудотерапия на даче, не когда гектар земли, а вот на даче на шестисотках, если это, это трудотерапия, но опять же таки тогда, когда человек разумно да, прислушивается к себе и, ну, скажем так, не работает вот от зари и до, извините, до инфаркта. Да? А когда человек понимает, что он не с этого куска земли живет, что ему нужно возвращаться, завтра будет там, послезавтра на работу. То есть когда человек вот соблюдает границы своей понимает, что это полезно, это уже вредно. А Самый зараз час для аромаксовых запытаний от нашего спонсора, от региональной марки Якобс Монарх. скажите, пожалуйста, не слишком ли мы долго отдыхаем? Вот мы туда судили, что только закончились пасхальные праздники, на тебе часа опять 4 дня выходят. Но ну, пусть экономисты отвечают на этот вопрос. Я могу сказать с точки зрения вот психолога, да, если отдых организован, если есть хороший сценарий, ведь наши праздники ритуальные, религиозные, это же хоровод, да, это песнопение, это пляски, скажем там, вокруг костра и так далее. Если отдых вот таким вот образом организованный, то тогда есть восстановление, есть расход этой энергии. Ну, пляски у костра этому легко. А -а -а, ничего, да, легко. Опять-таки, а что дети будут в это время делать? То есть, понимаете, если это отдых на майские праздники, что по телефону позвонил и договорился, значит, тот мясо покупает, тот огурцы с помидорами, вот, то тогда вот очень возможен тот негативный вариант развития сценария. А когда мы планируем, когда думаем, какие будут игры, когда мы берем с собой спортивный инвентарь, то тогда вот это провождения, оно не просто, скажем, такое светское, ничего не делание, а это, скажем, и восстановление, и масса удовольствия. Ну, светское нам чуждо, правильно? Мы да народ трудовой. А давайте мы поговорим о трудоголиках. Давай. Как им отдыхать и как отдыхать людям, находящимся рядом с трудоголиком? Да, если человек это не любит отдыхать, нормально. Сложно. Это такая, это такой непростой вопрос. Ну, скажем так, здесь без психолога не обойтись, потому что вот несколько советов. А, несколько, людям, несколько которые советов. Просто не, не представляют свою жизнь без работы. А есть как такие? Им я таких не знаю. Ну, я могу. У тебя есть родственники, да? И, да, моя тетя. С ней я хочется, чтобы и тетя расслабилась. Робот. Да, очень любит. Да. С утра а, и Не до представляю, да, они не. Представляют многие люди, что вот, не только труд, да, мир, май, ценность, но и отдых, как забота о своем организме, это тоже ценности. Это культурально. У людей, особенно старшего поколения, угу. ну, скажем так, религиозный праздник, который вот выполнял функцию, кроме того, что вот общаемся, приобщаемся, еще и ведь строго-настрого было запрещено работать, трудиться. В этот момент, в момент религиозного праздника, действительно физически Силы угу. организма восстанавливались. Так вот одно отменили, а ничего другого не предложили. Только наоборот работать, работать. Что а с этим хотите? делать? Ну что с этим делать? Ну, скажем так, если как не остались? осознавать, если не осознавать этого тела, рано или поздно даст сигнал о том, что все дальше работать нельзя, и тогда вот там поясничка, Поехали ножка кровь, и так да. далее. Да, или на прием тогда уже отдыхаем на скамеечке под кабинетом у врача в поликлинике, ожидая приема. Но пока, ну, тело даёт пока тело не дает сигнал сигнала ну вот тогда нужно прислушиваться и понимать взрослые вашей тети и другим взрослым нашим членам семьи вот что вообще-то устами младенца истинно глаголи, да и поэтому когда дети говорят что мам ну не надо уже там сажать картошку и так далее нужно прислушиваться и нужно а давайте уже танцевать у костра да, да хороший большое. вариант. Ну, это вариант. Ну, конечно, праздники, праздники будут. Надеемся, что все мы их отметим, вот как было сказано. Главное подготовиться хорошо. Я иногда еще хорошо. в судей Снеданку была соци... социальный психолог Людмила Капышинская. Дякую вам за размову а Снеданок-3. Которая...